Мощею Твоєю проклоняючись, любові, цілуючись, страдання Твоєї мученическая, вниз самого страстного положника или страдавшего тебе не точно же не уверовать и по ним страдать. И похвалами блажающим волем Тебе известно, желая нашего радости молитвами у нас, умоляем и свое злоотрове и Богом милостыню услышать нас, превзящий благостыню, и не оставит от нас всякое спасение жития, нужное прощение христианское кончено животу нашему, безболезненно, непостыдно, мирно. Божественный тайны причастную всем всякое место, всякое скорбь, постоянно требующее человеку любви и помощи, великую свою подать милость за благодати Божией Твоим теплым представительством души и тела для здравия пребывающие, славим Дива Своей Бога, Израиль, недуляющая помощи, свои силы неписано веки веку, аминь. Премудрая всех раз, это лико мученица Листа Варвару, блаженная все премудрая мудрость Божия, плоти кровь не Тебе, но само Отец Небесный же Тебе ради, от неведомца оставленного, измученный все в себе возлюбленный прият, затленный земной, не менее тлени плоти, не тлени дрова, труды мученическое покорение небесное, измени царство время Твое житие, смертью ради пресеченное, сердцево его стреславе, почести, ко души секи небесные, чини духов тела на земли и в храме Аннинском, положенное нам согласие тела честно, но чудесно, блаженно, и сердце Сына Божия, не хуже небесного, нищенное дело, и уже доброты решители, Твои имейте желающиеся в себе страдания, раны будут обрезаны сами головы в сечении, а киутовыми подражающими по части все украсите, да так, как жена верна главе своей духу, с мужем Христу Духу имейте на судинившись и неразлучно на воле, еще притой уже возлюби душа и удержав его, и не ставь ее блаженности, святый Дух на тебе почил есть, им же духовным, духовно рассуждать и научи на седу и лукавстве, воида, яко появ на тринадцать единого Бога, познавши, яко истинно поклониться Духом, истинно кланяться, зволилась и проповедническая логолица, спросить, что едино Божество, все и святое Троицу, животе и стремяйте страданием. Исповедание своим проставилось и умоли мне предстательница моя, яко дать седа, тройство неверно надежды, люби добродетель, ту же святую Троицу почитаю, има святинник, и напрежденный благоделие, яко и мудрая дева, страдаческую плод твоего храма, кровь рая, исполнившуюся и раны, приливающую ко святинник и мудротелей твоего, да тем душевному освящую украсить, сподобился по тебе чертог небесный, пришельник, аз есть на земле, пришельцы, отцы мои, благ вечно, следница блажения вечер, царство небесное, причастницы, ко странству жития, трапезы божественного владения, сицы исходят мира, желание, сподоби на пусту, никогда конец не сну сном, смерть начну всяку сыпать, и косы не тогда занимающей плоти моей, яко и недавно, или я ловлющий, и восстание я же пили, яко да благодатью божественной тела и крови, тайны креплен, приду крепость, сиди твои далеки по смерти, даже до горы небесной, и там мои уже ты, через век на баны прежде, веры Бога Троица узрелась, и все окупно с тобой лицем к лицу, да удостоит святи, славы тебе нескончаемые веки. Аминь. Премудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший, героями, славнейший, без сомнения, Серафим, без истения Бога, слава Рабшую, сущий Бога, Рыбцы, тебя величаем. Слава Тебе, Лице Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Тебе, Сыну и Святому Духу, и ныне, преисненно, веки веков, аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Истинный Бог наш, молитвы Пречистой Своей Матери, Своей Святого Божия Михаила, святите Николая Архиепископа Великий, Скучи до Творца, Святой Великомученица Варвары Святого, Иоанна Дамаскина, Святый Великомученика, Целителя Пантелеимона, Святый Мученица Надежды, Любой Матери, Святый Правный Бог, Отец, и Гимеан и Всей Святый, Повинный Спасевит нас, яко бла, и человеку любец. Аминь. Спасение, и во всем мое поспешение изобилие плодов земных, и времени мирно подаж Господи, привел этого храма сего, и всем врачующим, врачующимся лечебницей всей, сестры милосердия, многое и благая лето. Oh!
завтра ранком і завтра вечором і Ніколая, але я живу до часи Божественної. Спасибо.